7 утра. Сегодня холодно. 6 градусов тепла. Прям похолодание. Вчера плюс 22 было. Буду ставить западок. Сегодня посажу вместе старого держанного чижа. И зеленушку тоже держанную. Чиж мой старый. Уже и под ястреба попадал. И зеленушка тоже. И нападал на нее ястреб. Чижику я буду давать вот семечко такая маленькими кусочками. Ну, как не кондиция или как бывает, продают такую семечку. Специально для корма птичкам. И я чижику насыплю. Птица нежная, чиж. Ему тяжело целую семечку расщеплять. Пока ходил, уже чижи здесь были. Сейчас буду ставить. Зеленушки, самцы хорошо поют. Хорошие певцы. Давай, улетай. Молодец. Ждем чижей. Может, какие-нибудь бородатые чижи яркие будут. Друзья, сейчас у меня чижики прилетели. Подготовил я для них клетку. Вот у меня здесь канареечное семя. Ну, немножко семечек есть. Есть семечки, видите, такие лущенные, кусочками. Тоже насыпал вам птичкам. Сейчас покажу вам. Посмотрим и чижиков. И пока посадим сюда. Сейчас в западке. Посмотрим на чижиков. Два самца. Солнышко вышло, светит. Плохо видно, может быть. Видите, такой чижик. Маленькая птичка, нежная. У нас сейчас идет самопролет. Надо выбрать себе какого-нибудь чижиков. Посмотрим здесь. Тут пожелтее, этот не такой желтый. Ну, толстенький, этот толще, что я сейчас в руках держу. Он чуть-чуть посветлей, не такой яркий, но толстенький. Чиж, нежная птица. Семечки ему нужно толочь, иначе он своим нежным клювом не может расщепить семечку. У него клюв маленький, ему тяжело семечку расщеплять, поэтому нужно ее размельчить. Давайте поставлю дальше на вышку западок.
А здесь самочка чижиха. Или молодой чижик, сейчас будем смотреть. Я перед этим одного яркого-яркого взял. Это вот, смотрите, какая борода будет черная. Отпускаю, друзья, еще поймаю. Вот эти бородатые. Лети, полетел. Две зеленушки. Два самца. Хороших два самца ярких. Зеленушка самец. Худой. Аж кость торчит здесь. Кий торчит. Как будто сухоточный. Кушать лучше надо. Лети. Сейчас этого посмотрим. А эта птица поярче. Эта птица толще, та худая была. Видите, вроде вдвоем прилетели, а птицы разные. Та плохо питается, а эта хорошо питается. Видите, все, полетел. Вот такой самец. Красивый, яркий. Лети, лети, а полетел. Да. Самец. Давайте на солнышко, чтобы лучше видно было. Самец зеленушка. Нас называют еще дубарем, зеленцом. Хорошая птичка. Лети, мой друг.